Хакуна Матата. Золотые слова. Хакуна Матата. Знай свои права. Набей желудок и пуста голова. Закусил слегка и жизнь легка. Хакуна Матата. Хакуна Матата? Да, это наш девиз. Что это такое? Ничего, беспроблемная философия. Знаешь, детка, эти два слова решают все проблемы. Точно, взять Пумбу, к примеру. Ведь он юным свиненком был. Я юным свиненком был. Отлично. Спасибо. Его чудный запах разносился окрест, и сова напустела, если он поест. И обиды мои вовсе не прошли на друзей, что пытались стоять вдали. Какой позор! Какой позор! Отводил я мой взор! О, это же вздор! Начинал я пухнуть! Бедный кабан! Перед тем, как... Эй, Пумба, только не при детях. О, прости. Хакуна Матата, мысль очень проста. Хакуна Матата, все брат суета. Так будь свободен от ушей до хвоста. Да, давай, мой малыш. Закусил слегка и жизнь легка. Хакуна Матата. Добро пожаловать в нашу скромную обитель. Это ваш дом? Мы живем везде, где хотим. Где плюхнулся на полу, там и дом. Тут красиво. Я голоден. Я сейчас мог бы съесть целую зебру. У нас нет зебры. Антилопа. Не-а. Бегемот. Нет. Слушай, малыш, тебе лучше перейти на нашу диету. Эй, вот подходящее место, чтобы заморить червяка. Что это? Червячок. Разве не видишь? Бррр, гадость. На вкус как курятина. Скользко, но питательно. А это редкий деликатес. Пикантно. И корочка хрустящая. Малыш, ты привыкнешь. Уж поверь мне, детка, это не жизнь, а малина. Ни правил тебе, ни обязанностей. О, а не с кремовой начинкой. И никаких забот. Это главное. Ну, малыш. Ну ладно, Хакуна Матата. Скользко, но питательно. Вот видишь. Хакуна Матата, Хакуна Матата, Хакуна Матата, Хакуна. И ты свободен от ушей до хвоста.